Сражайтесь! Я займусь воротами! Thank you.
Цитадель уже близко! Нужно пробиться туда! Трусливые саксы падут под ударами наших клинков! Сигурд уже рядом! Сигурда здесь уже нет. Куда Фолке забрала его? Это кровь Сигурда. Свежая. Сигурд, за все твои страдания Фолке заплатит сполна. Церковь. Фолке, наверное, отвела его туда. Идем! Как хорошо. Эту дверь мне одному не сломать!
Фулки! Я помогла ему всем, чем смогла, Эйвор. Теперь дело за тобой. Нет! Нет. Брат, брат! Я здесь с тобой. Я рядом. Я останусь с ним, а ты займись Фулки. Я вернусь. Обещаю. Прячешься от меня, Фулки, как крыса во тьме. Мы все во тьме, Эйвор. Пытаемся найти свет, который приблизил бы нас к богам. Хватит разговоров. Пришло время умирать. Ты сражаешься под знаменем невежества, Эйвор. Я могу приоткрыть завесу, показать то, что за гранью. Мне ничего от тебя не нужно. Тебе конец! Жаль убивать кого-то, кто есть там. Где же твои красивые слова? Слеп и невежественен. Тебе страшно, Фулки? Тебе не понять, как велика моя цель. На Сигу. Эйвор, тебя не удивляет то, что я узнала? Все, что ты говоришь, безумие! Сигурд, один из древних, Архонт, Исполин, Ису, называй как хочешь. Он переродился. Он мой брат и мой ярл, а ты лишилась рассудка. Он то, к чему мы должны стремиться. Фулки! Будь ты проклята! Фулки! Ты не сможешь убегать вечно! Все назад! Она моя! Слишком поздно, Эйвор.
Я открыла твоему брату глаза на правду. Я победила. И ты погибнешь вместе со мной. Помогла ему понять это. Это мой дар. Он мучился! Добился большего. А теперь, Эйвор, ты продолжишь ее. Сигурд! Позволь, я сам. Сигурд. Эйвор. Ярость. Бури. Я буду косить врагов, как косарь траву. Что она сделала? Эйвор, мы задерживали их сколько могли. Прибыли войска из Винчестера. Отведите Сигурда на корабль, я их сдержу. Удачи, Эйвор. Найди нас в селении, как сможешь. Лучники! На стены! Не сдаемся! Будь рядом, оба! Мы справимся!
теряй голову, Сома! Расслабляться рано! Ни за что! Последний рывок! Тесним их! Это последнее? Нападение отбито. Но без войска Гутрума нам не хватит людей, чтобы удержать крепость. Сигурд с нами. Это главное. Утром поспешил с выводами, Эйвор. Ты достоин быть среди лучших из нас. Иди к брату. Теплые слова исцелят его быстрее трав. Я обо всем здесь позабочусь. Да хранят тебя боги, Уба. До скорой встречи.
Ярл Сигурд, на своем месте. Я скучал по тебе, брат. О да, скучал. Аж разум помутился. Что? Ты долго меня искал? Быть может, тебе приглянулся мой трон? Я делал, как ты просил. И убивал всех, кто возражал тебе. Все было не так. Рандви тебе расскажет. О, да, правда? Моя жена. Та самая, которую принесли мне в дар, чтобы умилостивить. Да, уж она-то точно скажет мне правду. Что Фулки сделала с тобой? Ты представить себе не можешь все то, что я видел и узнал. Я потомок богов, Эйвор! Властитель войн! Римский Марс! Я знаю, кто я, знаю свою судьбу, и ты не смеешь мешать мне! Брат, прости. Мне нехорошо. Устал после всего, что случилось. Подышу. Он такой с тех пор, как вернулся. Поговори с ним. Может, успокоишь. Попытаюсь. Радуйтесь все и каждый. Сегодня... Наш ярл вернулся! Давайте же пировать! В честь его! Рандви, Сигурд многое пережил. Будь терпелива. О да, боюсь представить. Это Фулки. Она просто чудовище. При всем ее злодействе, похоже, он ей нравился. Странно, да. В каком смысле? Она утверждала, будто знает его. Говорила, нам не понять, как он велик. И все же запытала его почти до смерти, до полубезумия. Не понимаю. Со временем Сигурд, возможно, оправится. И что-то объяснит. Басим, присоединишься? Я еще отпраздную. Но сегодня у меня не тот настрой. Лучше я останусь наедине с собой. Понимаю. Не печалься из-за настроя Сигурда. Он тепло о тебе отзывался по пути. Думаю, он по-прежнему глубоко доверяет тебе. Это взаимно. Я вижу. Приятного вечера. Куда ушел? Ушел Сигурд. Покажи, что там впереди. Где, братец? Что это ты здесь делаешь? Я тебя искал. Сигурд. Даг погиб, защищая мою честь. Он так считал. Значит, он был глупцом. Я в этом не нуждаюсь. Моя честь незыблема. Безупречна. Я его отговаривал, но... Не говори ничего. Все в прошлом. Пропасть между ним и настоящим глубока.
как смерть. Меня испытывали. Я прошел через кровь и огонь. И в этих муках переродился. Ты думаешь, что я сломлен, но это не так. Я обрел величие. Мой разум — источник пророчеств. Из видений я узнал, кто я. Поэтому я благодарен судьбе за страдания. Сигурд, я пытаюсь понять, но твои слова... Я не вижу в них смысла. Басим видел это во мне. И Фулке. То, что она сказала... Правда. Я стал чем-то большим. Пусть ты и видишь перед собой лишь калеку. Смотри внимательней, Эйвор. Глубже. И ты увидишь то, что видят они. Ты видишь мое величие. Я в толк не возьму, о чем ты. Смотри. Это лицо Бога. Я вижу своего брата и друга, который вернулся туда, где его любят и чтят. Туда, где он должен быть. Ты добр. Но твой взор затуманен прошлым, которого я больше не вижу. Боюсь, наши пути давно разошлись. Иди. Хочу побыть один. Вернись на пир и выпей за меня. Восславь за меня грядущие дни. Похоже, сам ветер зовет меня к Рандви. Сообщу ей добрые вести. Что случилось вчера? Вы с Сигурдом куда-то ушли во время пира? Он вернулся и молча отправился спать. Мы говорили, но я почти не получил ответов на свои вопросы. Увы, больше сказать не могу. Сигурд винит меня во всех своих бедах и не торопится благодарить за спасение. Что происходит? С тобой он хотя бы говорит. Мне не сказал ни слова. Так, что теперь? Я только из Суссекса. Мы сожгли там все дотла, чтобы спасти одного человека, но он оказался не тем, кого мы искали. Да уж. Посмотрим на карту союзов. Что там с Эссексом? Мы получили послание от Элдермена Колчестера и его жены,
Ты нужен им для какого-то тайного дела. Что-то тут нечисто. А кто он, этот Элдермен? Приспешник Альфреда? Мои люди узнали, что его больше заботят собственные прихоти, чем благополучие подданных. Осторожней с ним. Что ж, в путь. Союз с Эссексом нам бы очень пригодился, но будь осторожен. Покажи мне. Похоже, это длинный дом Элдермена Бирстона. Почему тут пусто? Потому что ты уже все выхлебал? Проклятие. Хозяин из Бирстона еще хуже, чем лорд. Он не заслуживает такой жены, как Эстрид. Ну, конечно, Хадред. Твоя-то жена, как свинья в юбке. Моя свитерун славная женщина, болва. Отлично готовит. Трюфели везде учует. Если Бирстон скоро не вернется, на пол его дома прольется не только вино. Довольно, господа. Мы все уже устали ждать. Ведите себя достойно.
Лорд. А, к нам явился воитель Дан. Я ищу Бирстона, элдермена этого Шира. Наш лорд в отъезде, но его жена, как обычно, принимает посетителей наверху. Будешь с ней говорить, передай, что Эль закончился. From Minam Pate! Стража прибежит, стоит мне крикнуть. Спокойно, леди. Я Эйвор из клана Ворона, и здесь по просьбе твоего мужа. Мало нам данов. Я Эстрид, жена лорда Эссекса. Полагаю, ты знаешь, что он в отъезде? По речи ясно, что ты не из земель саксов. Откуда ты? Слава богу, я не из этого края, дождей, болот и туманов. Я из земель франков. Мой дед ходил по землям франков. Он говорил, ваша жажда покорять других не уступает нашей. Увы, теперь мне покорны лишь вздорные тены и прочие мужланы. Мое пламя угасло. Мне надоело разыскивать саксов.
Твой муж похищен, пьян или сбежал? Он бродит в лесах, охотится, чтобы не думать о нуждах Эссекса и важных делах. Ты тут как раз из-за такого дела. Найду Бирстона, напомню ему об обязанностях. О, да, если найдешь. Он любит охотиться к юго-западу отсюда. В полях лаванды, там много дичи. Надеюсь, его не съели. Я вернусь при любом исходе. Терпение добродетель, Эдред. Святые устали бы ждать, пока пир...